мы отдаем себе отчет в том, что легитимность действующего главы государства, она закончилась. Думаю, что одна из целей конференции, которая анонсирована, конференции в Швейцарии, как раз и заключается в том, чтобы западное сообщество, спонсоры сегодняшнего киевского режима, подтвердили легитимность действующего главы государства или уже не действующего. Нелегитимный Зеленский и байки про перемовины и припинення войны – ось вони основные месседжи российских пропагандистов, про які треба говорить, чтобы руйнувати фейки Кремля. Мы должны усилить огневое давление на их позиции, сделать для них невозможным сопротивление, развивать полностью их логистические а, линии снабжения и коммуникации, то есть довести их до состояния голода. Фактически невозможности продолжения действия на линии фронта и для начала, чтобы они начали бунтовать против собственных командиров и наемников. Вітаю з вами. Я Інна Набок. А це проєкт «Зна постукали, в якому сьогодні я зібрала для вас найзашкварніші заяви, якими путінські посіпаки упродовж всього цього тижня пробували днище. А тільки вот те, ті, котори предпочитають но Для того, чтобы спасти остатки украинской нации, на мой взгляд, может быть, звучать парадоксально, мы должны усилить огневое давление на их позиции, сделать для них невозможным сопротивление, развивать полностью их логистические э, линии снабжения и коммуникации, то есть довести их до состояния голода, фактически невозможности продолжения действия на линии фронта, и для начала, чтобы они начали бунтовать против собственных командиров и наемников, а также натовских военнослужащих, которых их ставят просто на передний край, предпочитая укрываться ими как щитом. У нас хватает средств. Может вы знаете, когда лунают заявы ЄС та нато про поддержку Украины, Або про зброю, яку вони збираються відправити нашим збройним силам, слідом за ними з'являються цинічні заяви рупорів Кремля. І тут починається найцікавіше: пропагандисти заявляють ось це. В том числе потому, что им все кажется, что они, на самом деле, достаточно сильны, что они э, могут действовать безнаказанно, ну, а Украину еще можно довольно долго расходовать. Вот давайте сейчас там, посмотрим, посмотрим там, условно говоря, на результаты вот этой тотальной мобилизации, сколько удастся призвать, так сказать, кто это будут эти люди, вообще, готовы ли они вообще воевать, сколько надо на то, чтобы их там, подготовить. И, там, а дальше, может быть, лишь действительно попытаться так сказать, контрнаступление какое-нибудь организовать и посмотреть, вообще способны они не способны. А потом уже, вот, если вдруг вот, совсем уж не способны, ну, тогда там Mm -hmm. да. Кстати говоря, как раз укладывается в те месяцы, которые остаются до выборов американского президента. Другой вопрос, что если вот все это не получится или ничего не получится, вот, а российская армия будет по-прежнему, так сказать, да, на, на, разных участках наступать, вот, опять же, пусть и не быстро, да, тогда, тогда получается, что, конечно, условно, условный Байден с условными демократами к этому моменту подходит с не очень, с не очень хорошим результатом. Но пока, говорю, я вот лично убежден, что до выборов они вообще ничего менять так вот радикально не будут, Якщо прямо щось такого прямо не случиться, вот ну прям сверхординарного. Тобто рупори Кремля й далі переконують всіх, що у війні винен колективний захід, саме так і ніяк інакше. Але перемогти от Росію він не зможе. Тому нині найактивніше пропагандисти обговорюють майбутні події. Це як глобальний саміт миру, який відбудеться в червні в Швейцарії, так і намір президента України приїхати у Францію на день висадки десанту у Другій світовій війні. ну а потім вирушити в Італію на саммит Великої Сімки опять же, некому было бы давно уже ездить, если бы мы этого человека, так сказать, да, ну, скажем, привязали бы к земле еще в самом начале, да, или, скажем, сделали бы так, чтобы он вообще не мог бы никуда ездить. Он же ездит, потому что понимает, что мы его трогать не будем. Также к нему приезжают те же самые западные политики и так далее, так далее. Вот. Не было бы как бы такого, такого странного, так сказать, отношения к этому вопросу. Глядишь, уже ездить было бы некому, да, на все эти встречи в Нормандии. Третье, там, что касается встречи в Нормандии, тоже это касается высадки Юбилей высадки, да, что -ли, 80 -летие, да? 80-летие высадки. А десанты. вот, 80-летие там, да. Ну, можно, можно тут тоже, знаете, такая штука, можно как бы долго распинаться насчет того, что это цинично и прочее. Кстати, там были какие-то даже разговоры о том, что российскую делегацию собирались пригла пригласить. Нет, были она не получило приглашение российской делегации. Не, не получил, но одно время было. Можно там долго распинаться по поводу цинизма не говорит, так сказать, ай-яй-яй, вот как же так, так сказать, они помогают. Вот они тогда, так сказать, высаживались, чтобы там бороться с нацистским рейхом, а вот сейчас вот там на Украине тоже вот там неонацизм и прочее, прочее. Но здесь вот такая штука, кстати говоря, важна. И это все будет как бы правильно, но только это уже как об стенку горох. Как видите, рупорам Кремля рвадах, бо потому что они понимают, что эти поездки могут дать Володимиру Зеленскому змогу поспілкуватися с світовими лидерами. В частности, с президентом Соединенных Штатів Америки Джо Байденом, чтобы отстоять интересы Украины. Поэтому да, это действительно очень опасно. Вот и если они действительно уже решили пойти по беспределу, а на это указывают, к сожалению, не только эти, так сказать, факты, указывают другие. Вот в частности то, что они буквально сегодня учинили в отношении Сербии, приняв эту протянув, вернее, всеми там правдами и неправдами эту резолюцию о геноциде. Сербським якоби свершоним при тому, що ми видим своїми глазами во всіх телевізорах найнастоящий геноцид, який происходит на Ближньому Востокі, но почему-то поэтому ніяких резолюцій не То есть они дійсно йдуть в рознос, я би так сказав. А ще західні аналітики повідомляють, що під час цих поїздок Володимир Зеленський проситиме в партнерів НАТО збивати російські ракети та фінансувати Україну із заморожених активів Російської Федерації. было бы непогано, но то тоже чекаемо. Я категорически не верю в какие-то случайности в этом плане. Это действительно то, что вы сказали. Очередной этап эскалации, причем э, максимально жесткий и крайне опасный. Я это совершенно однозначно утверждаю, потому что ну, такие вещи, понимаете, ну, при всей нашей, так сказать, сдержанности и ответственности, которую демонстрирует высшая российская власть, понимая, что, по сути дела, идет речь о судьбах всего мира. Вот. Но ну, есть какие-то уже даже не красные линии, уже когда неудобно этот термин употреблять, но есть просто пределы человеческого терпения и всего остального. Но мы не можем, грубо говоря, позволить себе, чтобы враг нас избивал, убивал наших людей, совершенно дело то безнаказанно. А враг у нас такой я в данном случае, конечно, не говорю об этой мягко говоря, Украине. Я говорю о том, что у нас э, тот враг, который нам на самом деле противостоит, он настолько циничный, злобный и абсолютно отвязанный от всех ограничителей, что mm -hmm. ему, даже если мы, предположим, нанесем некий, так сказать, гипотетический ответный удар, ну, пока он гипотетический, хотя наши войска как раз сейчас проводят соответствующие тренировки, мы знаем, с нестратегическим ядерным оружием. А вот путинисты беснуются и пораконуют россиян, что... А ни техніка, техника, а не зброя Украине зараз не допоможуть. Зеленский очень надеется на тотальную мобилизацию, на новые пакеты помощи. Правда, эти тотальные мобилизации, новые пакеты помощи тоже... Они потребуют усилий для того, чтобы все это дело превратилось в реальную боевую, так сказать, единицу, потому что это все не то, что там просто вот взяли, там загнали всех, они пошли там и так далее, да. То есть это будет не это будет не так вот элементарно да. просто, как хотелось бы. Да, наше руководство не раз говорило, что мы готовы к переговорам и. Нужно просто пояснить, с кем подписывать да, какие-то документы. А вот такое, ну, можно сказать, подтверждение уверенности Зеленского в своей мощи, в своей там, безнаказанности. А зачем это? Ведь, наверное, для многих понятно, что Зеленский никогда не пойдет на переговоры на условия России. И тем более не будет подписывать капитуляцию. Или никогда не, не говоря никогда. Что? Капитуляция Украины? Да лучше умри от цих и они, до речи, это тоже прекрасно понимают. Тут такая штука. Во-первых, о капитуляции речь не идет, да, к сожалению. Да, да, потому что ну, если бы мы сейчас стояли под Киевом, как это было весной 22 -го года, да, тогда можно было бы говорить о капитуляции. Вот. Сейчас об этом речи, к сожалению, так сказать, нету. Вот, это первое. Второе, что касается возможных переговоров, но ну, они, значит, пытаются, так сказать, тоже, если, если это у кого-то в уме есть, то их задача максимально поднимать собственную переговорную позицию. Поэтому они рассказывают про оружие, про мобилизацию, вот, про то, что будет следующее контрнаступление, то есть сейчас они, так сказать, отступают, вот, во многих местах, вот, но, в принципе, они там грозят наступлением, да, поэтому, поэтому, как бы, это тоже, ну, для того, чтобы, если говорить о возможных переговорах, то есть для того, чтобы эту самую э, переговорную позицию укрепить. Ну а третье, и, и ясно, что они не видят никаких переговоров, там возможности, точно, точно так же, как мы не собираемся соглашаться на план Зеленского, точно так же, как и они, конечно, не, не собираются соглашаться на условия России. И переговоры ⁇ это всегда поиск какого-то компромисса. Поэтому тут такая, три, э, собственно говоря, варианта. Или мы давим, так сказать, до последнего, но тогда вопрос, а насколько это растянется и какими средствами это делать, и цена, так сказать, этого вопроса. Я имею в виду, там, условно говоря, до границы, да, там, с, это, с Европой. А вот. Или, э, значит, в Киеве происходит что-то, э, что меняет власть и меняет контекст, и мы разговариваем с какими-то другими людьми. От бачите, Михеев не приховывает, что, по-перше, ресурсы РФ, и, чтобы воевать руками, тоже Ну, а а по друге что московити очень хотят, чтобы в Украине сменилась влада, Мовляв, вот тогда можно будет про какие-то там перемовини говорить. Что касается переговорного процесса, я много раз об этом говорил, хочу и здесь, в Минске, еще раз это подчеркнуть. Россия никогда от этих переговоров не отказывала. Более того, мы вот в Беларуси эти переговоры начали в свое время, потом перенесли причем по просьбе украинской стороны перенесли это в, в Турцию, в Стамбул, вышли на договоренности, вышли на проект соглашения, и более того, выжимку из этих возможных соглашений глава переговорной группы со стороны Украины парафировал. То есть, в принципе, украинскую сторону это в целом устраивало устраивала и российскую. Я исхожу из того, что мирные переговоры должны быть возобновлены и не с помощью ультиматумов, а с помощью здравого смысла. И основаны должны быть на здравом смысле. Но если до этого дойдет, нам, конечно, нужно понять, с кем нужно и можно иметь дело для выхода на подписание юридических обязывающих документов. И тогда мы должны быть полностью уверены в том, что мы имеем дело с легитимными властями. На этот вопрос должны ответить в самой Украине. Прежде всего, думаю, что с позиции парламента, Конституционного суда ну, или каких-то других органов власти. Насправді саме повномасштабне російське вторгнення зробило неможливим проведення в Україні президентських виборів, що мали відбутися у 2024 році, тобто зараз. Тож нині Кремль комбінує різні інструменти для просування в публічний простір ось цього меседжу про нелегітимність Володимира Зеленського. Отдаємо собі чут в тому, що легітимність діючого голови государства закінчилася. Думаю, что одна из целей конференции, которая анонсирована, конференции в Швейцарии, как раз и заключается в том, чтобы западное сообщество, спонсоры сегодняшнего киевского режима подтвердили легитимность действующего главы государства или уже не действующего. Завдання полягає у створенні видимості широкої дискусії на цю тему на різних рівнях. Та, звісно, домінування думки про те, що президент України з 21 травня більше не є легітимним. Ну або принаймні, що не все так однозначно. Тож не підігруйте ворожій пропаганді і ретельно аналізуйте інформацію, особливо у соціальних мережах. Я далее расскажу про то, что пока страны, которые поддерживают нас з вами и отправляют в Украину сброю, росіяни хезуются партнерством с Беларусью. Республика Беларусь была и остается нашим ближайшим соседом, верным союзником, надежным партнером. Сегодня, как никогда, нам необходимо тесное взаимодействие, чтобы своевременно реагировать на изменения военно политической обстановки в мире принимать дополнительные меры по обеспечению безопасности союзного государства и безусловно готов обсудить с вами наиболее актуальные вопросы военного и военно-технического сотрудничества. Бог то, кто, а вот картофляный фюрер Лукашенко продолжит танцевать под дудку Путина. Тож, звісно, на цьому тижні Кривавий очільник Кремля відвідав Мінськ. Ну, щоб вкотре заявити, ось це. То направлення, которое было избрано в западном сообществе в отношении и Беларуси и России, безусловно, враждебности, попытки сдержать наше развитие, нанести ущерб нашему суверенитету. Ничего ни у кого до сих пор в этом отношении не получалось, и уверен, ничего не получится. Здесь мы чувствуем себя абсолютно уверенно, надежно и будем укреплять наше взаимодействие и по этим важнейшим направлениям деятельности. Ну а потом и ось це. Тож, далее без комментариев. Просто подивіться на цих нікчем. Еще раз приветствую вас на белорусской земле. Мне приятно, что Минск вам понравился. И люди понравились, вы уже заметили опытным глазом кое-какие вещи. Это... Приятное, особенно в отношении военных. А вы сейчас про город, действительно. Вот я проехал, посмотрел. Город в очень хорошем состоянии. Красивый, я Хочу городские власти представить, поздравить. Ну, вот такая обстановка. И, и погода хорошая, сегодня. Обстановка праздника. Вчера с коллегами собирались перед моим выездом сюда, так, немножко наложили о том что происходит по конкретным направлениям работы. В целом, на мой взгляд, там нерешенных вопросов нет, так как я понял из докладов. Вот. Если нужно что-то дополнительно согласовать, мы это сегодня входит в ходе переговора сделаем, безусловно. Признателен прежде всего, президенту России за то, что в своем чрезвычайно плотном графике он нашел время именно сегодня посетить Беларусь с официальным визитом. Это хороший сигнал. И не только сигнал. Здесь наши подходы абсолютно совпадают. Мы не свернем с избранного пути создания справедливого, многополярного мироустройства. Ну а висновок один. Давайте підтримувати сили оборони і наближати перемогу, щоб вони вибили всю цю росіянську нечисть з нашої землі. Ну а хто постукає з дна, обов'язково розкажу наступного разу у новому випуску? Не забувайте, з вами була я Інна Набок. і традиційно бережіть себе, бережіть Україну, і побачимось.